Евгений Лебедев, глава инициативной группы жителей, глава громадской организации сквер. Мы тоже боремся с одиозными застройщиками, боремся с Вайцеховским, отстаиваем права громады на против Печерского пастиона, так называемого. У нас достаточно успешно шла борьба. На сегодняшний день мы уже прошли больше 500 судебных заседаний, получили статус сквера. Отменились у застройщика, отыграли судах право собственности, на его самострой, но э, повернулась к нам спиной то ли. Э, вот говорили сейчас про Гончара. Э, там были э, те же судьи, которые будут судить завтра нашу проблему. Мало того, э, вот Гончара и Александровская больница представлял от Киеврата интересы э, юристов который сейчас является адвокатом застройщика. И у нас завтра очень большие переживания о том, что суд заангажирован в сторону застройщика не будет принимать законное решение, будет принимать решение проплаченное. Мы очень просим тоже вас поддержать. Высший господарский суд, КПЛНК-6, 10.00. Будем все благодарны за поддержку. Присоединяйтесь. Нам очень нужна сейчас ваша.